Может, какая трубка, я не знаю, я не спец в этом деле. Трубка какая прогорела, и там свист, который от турбины или на коллектор. Я не знаю, ну газу даешь, он так посвистывает. В общем, если у вас Passat, турбодизель 1.9 и было такое, напишите. Ну или если вы вообще спец, разбираетесь в этом, буду очень благодарен, если вы уже дадите какие-то ответы на этот вопрос дня, будем его так называть. А точнее, слушайте. Слышите такой еле уловимый свист неприятный? Вот даю газу. Слышите? Пока что не сильный, но очень такой ядовитый. И его не было. Я вот боюсь ездить, чтобы оно в дороге... Что это, во-первых? И чтобы оно в дороге не сломалось, потому что я так и езжу. Не знаю причины. О, послушайте. Надеюсь, тут все слышно на видео. На первой не свистит, скорость небольшая, но со второй, начиная уже, газу даешь и свистит. Мне почему-то кажется, что это турбина, не знаю. Мастер сказал не греть машину, приехать на холодный двигатель, и тогда проедемся. Но сейчас пока что ничего не понятно, может, вы знаете. Друзья, с вами Корч Продакшн. Сегодня хочу показать вам, как свистит мой Passat. Сейчас выйду за город и сниму для вас видеоролик, чтобы вы послушали. Возможно, у вас тоже Passat 93 1.9 турбодизель. И послушайте, что такое начало посвистывать. Я это делаю для того, чтобы приехать в автосервис. Я уже ездил, еще пока не знают причину. Времени категорически ни на что не хватает. Летом работы очень много. И хочу, чтобы уже приехав, хоть что-то знать. В общем, смотрите.